Вітаю, шановні глядачі на каналі прогноз Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Марія Ланг -Каранашорі. Намасте, Марія Намасте. Марія. Я хочу поговорити з вами стосовно ситуації в тилу ворога. Ми бачимо, що Шойгу вже прикрутили гайки остаточно. Його змістили, змістили з посади і поставили на місце Патрушева. Дехто говорить, що Патрушев може стати наступним путіном в Російській Федерації, але зараз Патрушев пішов, і син Патрушева також залишив свою попередню посаду. Він працював в Міністерстві е, сільхоз е, аграрної політики. І зараз він вже не головний агроном, а просто його понизили дуже сильно у статусі. Що відбувається? Чи дійсно стався переворот в Кремлі, коли ФСБ е, прижало е, військову хунту і почало військові зачистки? Так і є. Дуже интересные подии нас очекают. И я вам хочу сказать, что мы все работаем над тем, чтобы все становилось интереснее и интереснее и лучше в сторону победы Украины. У меня закончился ретрит в Кашмире и Малом Тибете. И мы пересекали самую высокую трассу в мире. Это перевал горный, знаете, под облаками снежными вершины, высота 5300. Мы пересекали два раза, потому что мы ездили в Нубру. Сейчас про Нубру я расскажу. И почему я вообще начала с этого? Потому что мы на этом перевале повесили флаг Украины. Скоро все эти видео выйдут на моем канале. Смотрите, это очень интересно. Наша группа украинок. Мы проводили много ритуалов. И, конечно же, на этом перевале со словами ⁇ Слава Украине ⁇ А этот перевал находится на границе, на границе между Индией и Пакистаном. И Китаем. То есть там такая дорога очень интересная, бывший шелковый путь, когда все торговые пути вот через этот горный перевал сходились. И затем мы поехали в Нубру, пересекая этот переал, э, перевал. А Нубра ⁇ это потрясающее место невероятной красоты, просто другая планета. То есть это горы и озеро, соленое озеро, которое ни с чем не контактируют. То есть, скорее, мертвая вода, да, там ни, ничего не живет в этом озере. Но это озеро, оно половина принадлежит Индии, и половина принадлежит Китаю, даже большая часть принадлежит Китаю. Так что можно сказать, что мы видели Китай практически. И тоже на этом озере мы провели определенный ритуал для того, чтобы Китай прекратил спонсировать страну агрессора, для того, чтобы Китай повернул свое мнение. И повернул свои ресурсные возможности на спонсирование не страны агрессора, а Украины. И давайте будем смотреть, как дальше будут развиваться обстоятельства, как будет дальше развиваться история. И что мы видим в России? огромная борьба между двумя кланами. Об этом я уже давно говорила и в других передачах. То есть два клана, которые борются за власть. И в данном случае пока что выигрывает клан, в котором находится Шойгу. Шойгу с перемещением на другую должность подтвердил как раз то, что ФСБ, в прошлом КГБ, всегда осуществляло все перевороты в стране смещала власть меняла власть и так далее что все всегда, всегда это было в руках так сказать <coughs> тайной вот этой разведки тайной такой закулисной власти и шойгу своим перемещением подтвердил кем он является что он делает и какие его дальнейшие действия и перспективы а перспективы такие что шойгу создал уже свою персональную армию и, в принципе, готов к тому, чтобы сделать переворот внутри России. И, скорее всего, что все это произойдет. Патрушева э -э <ninety> позиции не только его сдвинули и как бы номинально поставили помощником несуществующего Путина, да, Ему перекрыли полностью кислород, ему полностью перекрыли возможность э, откуда-то брать энергию. То есть это могли бы, может быть, как блокировка его счетов, активов, э, его агентуры, его возможностей. То есть Патрушев сейчас э, закрыт в тисках. Mm -hmm. Новый министр обороны, который э, встал на должность, это полностью управляемый человек. Может быть, он хороший экономист, может быть, действительно он будет что-то делать для экономики армии, там, для экономики военной военного снабжения, но на самом деле это полностью управляемый человек, он ничего никаких действий, решений самостоятельно не принимает. В мое это какое Ця людина пришла для того, чтобы здійснити за официальную версию, для того, чтобы здійснити аудит у армии Российской Федерации. Він економіст, але він брав колись гроші у Госдепа і працював над таку організацію, як USAID. Він свято вірить в те, що можна поставити Росію на успішні військові рейки, і за рахунок цього вплинути на економіку Росії. Перше питання. Чия Чия людина, ось цей Андрій Білоусов. ФСБ чи Америки? Хто це? Та бачись, просимо, розкладу. Друзі. А ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів? Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь. Да, <рех> да, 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 американский след, американский след. Вы знаете, у него звание даже есть. Ой, у него награды есть от, америка... от американцев уже. Они его уже чем-то награждали какими-то медалями. А, да, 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 очень интересная история получается. А, посмотрите, что показывает расклад. Он показывает, что на самом деле Шойгу вообще уже совершенно не озабочен войной. Как пойдет война, ему абсолютно уже все равно. Потому mm -hmm. что война уже идет по инерции. Шойгу озадачен только одним вопросом: удержать власть в стране. Удержаться у власти в стране. Для этого он, он накопил оружие, для этого он накопил свою персональную армию, для этого он готов в любой момент встать в штыки и свергнуть всех неугодных. То есть сейчас, по факту, эта группировка внутри правительства России занята только проблемой собственного выживания, собственной безопасности и удержания власти. Проблемы войны их вообще не интересует. Все эти рассказки про то, что там будут какие-то аудиты, это все для мирного населения России, которое все это слушает по телевизору. У них совершенно сейчас поменялись стратегические задачи. В приоритете не война с Украиной, а в приоритете раздел власти внутри России, поскольку Россию ждет очень интересная история. В ближайшее время уже начнется отделение. То есть уже до конца этого года в России должно произойти какое-то отделение области, региона. То есть весь вот этот переворот он начнет осуществляться в России летом. Мария, а, такая запитание от зараз. Ця людина, Ну, Просто ж так не стають міністром оборони. Як вдалося цій людині, чому саме ця людина стала міністром оборони? Як йому вдалося вилізти на цей пост, не маючи жодного військового звання, не маючи жодного дня військового досвіду? Чи це розрахунок, це РФ хоче налагодити питання з США? чи США. Поставило немиттям та катанням свою людину. РФ хоче налазити отношення в США. Дивіться, дуже цікаво. Зараз США переходить на військові рейки, починає масово переозброюватися. Британія. До 30-го року е, зможе переозброїтися ще більше аніж США. Е, останній раз таке переозброєння було в середині х років е, перед розвалом Радянського Союзу. Тоді Росія цю військову гонку ну, програла. І Путін для нього це дуже великий тригер. Він завжди казав, що саме це довело е, радянський Союз до розпаду. Батько цього Білоусова, він був людиною, економістом, який радив тоді зберегти Радянський Союз за допомогою певних економічних алгоритмів і переводу військово-промислового комплексу на нові рейки. Зараз фанатично просто його син лобіює ідеї свого батька. Черобыть Путин ставку на те, что військово-промысловый комплекс вторгнет экономику? Они не смогут сохранить Россию в том состоянии, в котором она есть. Во-первых, будет уже э, такой серьезный передел власти и э, распад. Он уже неизбежен. К сожалению, для них они не справились. Не вправилися в этот раз, як розвалився Советський Союз, так же і розвалиться Росія. Якщо економіста, який має збалансувати військову промислову галузь, беруть на посаду міністра оборони, чи говорить про те, що в них економічні великі проблеми. Да. І, конечно, эти всі проблеми связаны з удержанням их активів. То есть, кабуть об хто-то от них отщипує по куску. То есть они подвергаются внешней агрессии. Что, в принципе, толкает их идти на уступки и переговоры с США. Uh -huh. Uh -huh. Такое питание. Чего готовы США до переговоров с США готовы к тому, чтобы Украине, Украине помочь провести эти переговоры. И при привести к остановке войны, привести к остановке военных действий. Вот к этому США уже готовы, и схему всю они уже разработали, этот план. Поскольку, видимо, будут какие-то препятствия, могут возникнуть препятствия после. То есть сейчас они пытаются до выборов в Америке привести состояние войны в Украине в замороженное состояние. То есть все-таки заморозить этот конфликт, привести к остановке. Госсекретар США, це не остання людина в світі, це госсекретар США, зробив гучну заяву про те, що Україна поверне свої території. Коли побачили, що знову РФ атакувало, Дуже так потужно Америка зробила заяву, і е, другий момент зараз м, напрацьовується новий пакет допомоги для України. Про що говорить ця заява і про другий пакет допомоги? Чи зможемо ми вигнати окупанта з нашої території? Це процес не одного году. Якщо річ йде у о... Той победе, которую мы себе представляем, полная докупация, выход на границы 91 -го года, то это может произойти не раньше 26-27 -го года, где-то на стыке. Но в данный момент произойдет заморозка на определенный период, после которого, после которого опять начнутся военные действия, которые приведут уже к, к окончательному результату, на который мы надеемся. Ось за цей час, поки конфлікт буде стояти на паузі, Росія збере свої активи і вона буде більш потужною. Перевага військова буде на чій стороні: на стороні України чи на стороні Росії. Ніхто ні Росія, ні Україна не должна теряти времени. Кожен будет заниматься своїм. Але якщо перед Росією буде все равно первоочередной задачей сохранить власть внутри страны. То есть они будут разорваны на два фронта. Те события, которые ожидают Россию, начиная с лета, это полная нестабильность в стране и ужесточится борьба за власть. И там может действительно возникнуть военная диктатура. То есть Россия, она будет между двумя полюсами. У Украины более выгодное положение, которое она должна обязательно использовать для строительства, для восстановления, для поднятия своего вооружения, для поднятия своих укреплений, для подготовки. И у Украины есть возможности это осуществить. Если Украина, так скажем, опять это время не потеряет, то для Украины это все будет очень успешно. Марія, на цих вихідних ми вже бачили, що Росія вбила людей в Білгороді. В мене таке запитання: чи доведуть, що ракета запускалася з території РФ, і чи взнає світ правду стосовно того, хто насправді вбив людей і поцілив у будинок? Нет, это все будет скрываться очень долго. Эта вся информация будет скрыта. Никто в ближайшее время не будет заниматься расследованиями, и даже если они будут, они не будут правдивыми. Мария, скажите, а чи будет повторение террористических цих актов, чи будет РФ стрелять по властным будинкам для того, чтобы скинуть провину на Украину и тем самым якось Маніпулювати суспільством. Да, так, це будет приводити к раненню людей. Розрушенню і раненню людей. Так, да, такі ще акції будуть. Угу. Е -э затримано цілу мережу ДРГ в Києві, які мали робити мінування і підриви, реальні підриви торгівельних центрів у Києві. Е -э Чьи такие ДРГ в Одессе, в Днепре, в Харкові, у Львові. Они еще остались в Киеве. Не всех затримали. Угу. Они, готовят, они готовят конфликт вооруженный. То есть, например, стрельбу на улице, когда начнется такая хаотичная стрельба. У них есть оружие, они способны что-то захватить, какую-то территорию. почему то показывается все время место э, дворца бракосочетаний, дворец бракосочетаний, или это будет рядом с ним происходить? Где в Киеве главный дворец бракосочетаний? Э, недалеко от площади Перемога. Значит, эти события где-то там будут происходить? Надо обращать внимание на знаки. Эти люди сами себя сдадут. Э -э, ну, у них будут какие-то знаки. Знаете, как там какие-то нашивочки или похожая одежда, или какие-то кепочки. Э -э, то есть чем-то чем они будут объединены какими-то знаками. Угу. Uh... Надо смотреть на внешний вид. Они будут объединены какими-то знаками на внешнем виде. В... Или они будут, например, все с бородой, например, или с какой-то определенной прической. То есть это что-то во внешнем виде общее. Или похожая одежда, или стиль. То есть надо смотреть, если встречаются люди похожие, значит тут что-то не, не то. То есть не могут быть люди похожие. То есть чем-то они объединены будут внешними признаками. В инших местах Украины есть такие ДРГ-группы? Нет, все сосредоточено в Киеве. Если что-то и будет происходить, это будет в Киеве. Где их сможете арестовать? Каким способом их можно нейтрализовать? Нужно работать в паре. Нужно работать в паре. То есть два ведомства должны работать в паре. Например, там милиция, СБУ или там военные и СБУ. То есть тут идет, что возможность нейтрализовать только через сотрудничество с другой структурой, у которой, видимо, уже есть какая-то информация, уже есть какие-то собранные данные, по которым можно их расшифровать. То есть уже где-то есть накопленный материал на этих людей. И нужно работать в паре. Угу. Ни одно э, сами по себе, например, правоохранительные органы не, не могут им противостоять. Тут надо еще с кем-то. То есть тут идет работа в паре. Угу. Э, дякую, Мария. И э, в мене еще одно такое вопрос. Э, вот эта ситуация внутренняя ситуация, yeah. которая будет складываться в РФ сейчас, Як вона вплине на війську і на подальший хід війни в Україні? Адже одна річ Шойгу, а інша річ людина, яка не має взагалі нічого військового і зараз буде піднімати військових і трясти їхні гаманці? Я вам ще хочу один раз повторити, що їх не цікавить війна взагалі. Их интересует сохранение власти и влияния в России, а с точки и взрослых. возможность сохранить свои активы. На войну в Украине они пойдут на все условия, которые им предложат американцы по остановке войны. У них не будет другого выхода. А, Мария, скажите, будь ласка, а если а взять військових? вот сами військові, люди, что? А, российские. Так, так. Ну, давайте я спрошу оракула, как они себя чувствуют? Как они ставятся Каком взагалі, не будем них бунту? Ну, смотрите, рупа. Рупа в перевернутой позиции. Да, у них там все раненые. Армии, как сказать, разбитые, то есть нужно все переформировать, как бы новые какие-то батальоны создавать. То есть форма полностью армии потеряна. То есть они из себя не представляют сейчас ничего цельного. Плюс то, что они еще туда влились вот эти вот ЧВК и ощущение, что армия уже сама по себе вся раздроблена. Нет общей формы, нет общей цельности, нет даже общего центра руководства, я бы сказала так. То есть форма армии потеряна. Поэтому армия, она не решит ничего. Ось вся ситуация, какая видбулась с... З... Уся ситуація, яка відбулася з Шойгу з армією з усім цим всім, як вона вплине на наступальні дії ворога на території Харківської і Сумської області? Ані будуть вистрілювати то оружі, яке у них є, ані будуть приміняти запрещене оружиє. как говорят, там грязные какие-то бомбы, особенно на территории Сумской области. Они, у них есть возможность оккупации еще нескольких небольших населенных пунктов, но на этом все. Угу. То есть оккупации не будет? Нет. Это просто приведет к трагедиям личным людей, которые пострадают на этих оккупированных территориях, которые останутся опять-таки без крова, которые погибнут, І це перемалування з обоєх сторон просто войска, більше нічого. Як ви думаєте, вся ситуація на сумському і харківському напрямку? Коли вона покращиться, коли там припиниться до, лю... до вересня місяця? Можливо? В кінці іюні вже все улучшиться. Припиняться обстріли в таких. количествах в целом по стране. И июнь еще будет трансформационным в плане того, что у них есть э, план все-таки устроить нам какую-то экологическую катастрофу с подрывом определенной, опять-таки, дамбы или ГЭС. То mm -hmm. есть они будут ее пытаться осуществить. И тут вопрос, кто осуществит первые? подрыв Крымского моста или они подрыв нашей ГЭС. То есть тут кто сработает на опережение. Mm -hmm. Но у нас есть все возможности Заблокировать их э, вот эту акцию. Марія, я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні вийшли в ефір. Шановні глядачі. Марія зараз робить розіграш свого календаря для того, щоб отримати безкоштовно календар Марії Ланг. Ви маєте бути підписані на YouTube канал майстрині, на, на Telegram канал на Instagram і на мережу Facebook. там, де є Марія Ланг. Посилання вже в описі до цього відео. Також хочу нагадати, що Марія Ланг. Зробить дивовижний ретрит в буші вже в липні. Так що ви можете прямо зараз цікавитися деталями, умовами участі. Пишіть в канал Прогноз, магічну канцелярію. Забки проконсультуємо. Марія, дякую вам!